Мене звати Ігор, Моль Чорне. Поми вся життя, знаєш там вопреки. І ми вже з мужем розсматривали варіант. ЕКО. Ушла і пройшла терапію, ту, яку я сама собі придумала. Тут відверто прострою. А чо, хустаєш? Я говорю, ну от як то так? Я не успіваю тебе обезболіти. Це вони по протоколу просто діяли чи. По протоколу. А тепер розкажи мені, якого трястя? Всі наші тренери кажуть, хочеш схуднути прибери жири. Ми використовували епо. Це стероїдний препарат. Мій принцип, все, що не можна проживати, можна випити. Сюди навіть не стосується поджелудочне. У дітей формується повністю з секретом поджелудочної желези до трьох років. Да антиваксери у моєго ребенка є всі привітки. Шу -шу, грязна їда, їда не може бути грязною. Якщо дитина брудна, голодна і з шилом в сраці, то то здорова дитина. Харчувание ДТН. Я думаю, да? это может а, быть Лизавета, хорошим. ты знаешь, Игорь был первым человеком, который приехал ко мне в роддом после мужа, да. когда я родила Лизавету. Ну, родила это было громко сказано. А, мало того, что я забеременела вопреки, у меня по-моему вся жизнь, знаешь, там вопреки. Да, да, да. Вопреки врачам. Всего не может быть. Да. Расскажи, не расскажи, может быть. Я думаю, это интересная история. Когда для меня тех, кто прооперировали э, по факту рака, рака шейки матки, четвертая стадия и прооперировали, и сказали, что, ну, как бы забеременеть у тебя не получится. А мне уже тогда было 42, то есть последний звонок, и мы уже с мужем рассматривали вариант ЭКО. А он же спортсмен, он же на курсе. Но вы все равно хотели своего. Мы хотели своего, по-любому своего. То есть мы рассматривали ЭКО, а эко было под вопросом, потому что у меня была порезана часть матки, ну то есть как бы недостаточно было места для развития плода и так далее и тому подобное. И э, махнув головой, я сказала "окей" и ушла. Ушла и прошла терапию ту, которую я сама себе придумала. Ну как придумала? Основываясь на общие, общих понятиях фармакодинамики спортивных препаратов. И через два месяца я звоню своему онкогинекологу. Це стероиды? Чи да. Да. Это были стероидные препараты и был гормональный. Такого гормон роста. Вы на ютубе не почуя это. Тот видвар то просто стероиды. А чё, господи. Сиськи показывать не буду. А, <свят> так вот, я звоню своему онкогинекологу <свят> и ей присылаю фотку о том, что у меня тест на беременность положительный. Она говорит, это чье? Я говорю, мое. Она меня перебирает и говорит, Марин, не морочь мне голову, приедь ко мне, это на минуточку клиника Спиженко, да? да, да Я да, тебя да. посмотрю. Обследуем. Я приезжаю туда, она смотрит, уходит, возвращается со своим коллегой. Они вдвоем смотрят, уходят. Возвращается уже втроем. А знаешь, какой невдобняк? Ты такой весь лежишь. Девочки, меня поймут, да, вот в какой позе ты там uh -huh. лежишь, а вокруг тебя такой консилиум, и все заглядывают, знаешь, как окно в Европу. Ну, может, не в Европу, но в какой-то потусторонний мир. И в конце концов пришел какой-то еще один дяденька, и он включил доплер. Доплер это тот, который передает звук uh -huh. того, что происходит у тебя внутри. И я четко помню этот звук бьющегося сердца. Это не передать словами. Ты видишь эту фасолину там размером 3-4 миллиметра, а у нее бьется сердце. Это, ну, это вообще. И они тогда, конечно, подофигели, мягко скажем. Ну да, скорейше. Они говорят, все, вы уже не наша клиентка. Угу. Врач мне очень долго потом говорил, Марина, как? Ну расскажи мне как? Я ж тебя резала. Ну как? Я говорю, ну вот как-то так. Угу. И потом а, началась долгая эпопея, ну как она долгая была не по времени, а по пережитому, по вынашиванию Елизаветы. Ну, во-первых, меня держали там гормональными препаратами, у меня поменялись абсолютно вкусы, ощущения, и у меня была тяжелая приоклапсия, то есть шарашило давление. И я помню, что когда принято было решение меня кисарить на 25-й неделе, я в седьмом роддоме лежу, тоже, опять же, консилиум. Вот как-то я люблю врачей вокруг себя собирать. Они на меня смотрят, и я говорю, я вам обещаю, снимите мне сейчас давление, я вернусь через три недели. То есть я понимала, что мне надо до 28 недели как-то дотянуть, а там уже можно, потому что 25 это критично. 25 неделя это пять с половиной месяцев, чтобы ты понимал. Это не 9, и даже не 8, и даже не 7, это пять с половиной. Они говорят, нет, везут меня, значит, это предродовую. Это они по протоколу просто делали? Чи... По протоколу. Чи так треба было? Так было, ну, протокол само собой, а м, тут стоял вопрос, либо я помру вместе с ребенком, а, да? Выразил. Либо, ну, надо кого-то спасать. И никогда не забуду анестезиолог такой, большой-большой дядька, большой-большой. И он на меня смотрит и говорит, я не успеваю тебя обезболить. Я тебя сейчас уколю, но ты потерпи. Угу. И то есть вот он колет, у него потом синяки на руках, потому что я терпела, держась за него. И потом э, кисарят, я все слышу, и все ощущаю, и достают Лизавету. Лизавета на тот момент весь весила 835 грамм. То есть это маленькая такая детенча было, ее забирают в кювес и так далее, и тому подобное. Вот, вот так мне достался ребенок. И потом приехал ты на следующий день. Да, да, да. Потом приехал ты, І потім почалася момент І потім вихажування таке ліричне відступлення через сім років, да, здається, Ліза згадала, що я був угу. в лікарні, коли вона лежала в цьому от, в будиночку. В будиночку. І кажіть про те, що діти там певний час ще нічого не пам'ятають. Вони все пам'ятають. Все пам'ятають. Просто якось інакше. Так, да, по-іншому. Вона, вона мені каже, мама, я пам'ятаю, що ви з татом дивилися на мене, а я була в скляному круглому будиночку. Ну, тобто, вона не може цього пам'ятати. Ми їй ніколи не говорили, не показували. Ну, Зрозуміло. Чому. Але ж вона таке видає. Отже, почалася епопія по виходжуванню дитини. А, Ненавіжу термін не да, є там тарапишки. От мені більше подобаються тарапишки. Оці поспішайки це окрема каста дітей. Вони на бійці з самого народження да, за життя. За життя. Вони борються, вони вигризають це життя своїми маленькими там, ручками, ніжками, вони забирають його. Але ж ми їм мусили допомогти, і ми їм допомагали препаратами спортивного харчування. Коли стало питання парентерального харчування по вені, ми її е, лікарі ставили їй аміновен, амінокислотне соєнення, яке дуже-дуже необхідні. Плюс додатково їй капали жири. Розумієш, новороджені дитині амінокислоти і жири. А тепер скажи мені, якого трястя всі наші тренери кажуть, хочеш схуднути, прибери жири. Тобто новонародженій дитині вони потрібні, а дорослій людині ні чи як? Ти маєш їсти рис. Рис. Бо там є вуглеводи. І насрать на ці вуглеводи. Вуглеводів у Лізи не було. Так, да, я ж розумію. Ну, Тільки білки, амінокислоти, да, плюс е, жири. Таке своєрідне кето. Кето, це було кето, по суті діла. Потім, коли в неї дуже-дуже зарізко впав гімоглобін, це в дітей таке буває. Ми використовували ЕПО. Це стероїдний препарат, це анаболічний препарат, який заборонений допінговим комітетом для використання спортсменами. Чому? Тому що цей допінговий препарат він використовується для того, щоб збільшити кількість еритроцитів. А що таке еритроцит? Це кисень в крові, це витривалість і дуже велика сила. Транспортна, так, да, оце? Так. Да. І ми її кололи еритропоетін. Чого ж вона заборонена? Для спортсменів, мені тоді цікаво. А я тобі скажу, чого заборонено. Е до сих пір чомусь вважається, що спорт чистий. Угу. Да не чистий він. То есть э, якшое э, комиссары Вада, они у нас тоже есть, они приезжают к спортсменам без предупреждения, берут анализ мочи, берут анализ крови, и потом по этим образцам они сравнивают новые показатели. То есть отклонение по моче и по крови на содержание там, определенных препаратов может привести к дисквалификации спортсмена. Но. Особенно это интересно в силовых видах спорта, да. бодибилдингу и да. всей иньи. Бодибилдинг там, де... не проходит... Э, Уже нег? Нет. Раньше же, значит, было. Слушай. Нет, это понятно, что там, в принципе... Бодибилдинг, он построен на использование анаболических стероидов, понимаешь? Если бы наш организм, наш, вообще организм, не сопротивлялся то можно было прости, понимаешь, как на дрожжах, да, там, я не знаю, на рисе и куриной грудке. О, блин, гадость какая, на куриной грудке. Варыней. Фу. Фу. По-перше, Поэтому... По це не смачно. По-перше, це не смачно. По-друге, то гидотно. По-третє, воно ще й бздить, реально. Да. Як його в себе збройно? Я не знаю. Я... Ну, я... Мій принцип, все, що не можна проживати, можна випити. Сюди навіть не стосується. Бо це гидотно навіть пити. І коли ми вичухали Лізавету. Я дуже люблю своїх колег, дуже. колег Колів і врачей. Но, Моменты там, ты ж смотри, у тебя будет ребенок, э, там плохо развиваться, он же ж там недоношенный, я говорю, торопышки. Торопышки, окей. И только один врач, да, ей бог, второй врач, да, э, не анатолог, я ее обожаю, я ее просто обожаю. Валерия, я, я, я тебя люблю, просто обожаю. Она мне сказала, мы с ней как-то встретились, уже лиски было три месяца от рождения. То есть по факту это был восьмимесячный ребенок, который еще должен сидеть в живете. Она говорит, ты прикорм, ей уже дала? Я говорю, нет. С чего начинать? Она говорит, с брокколи. И мы начали прикармливать ее а, овощами. Угу. Ровно через месяц мы начали ей давать мясо и рыбу. То, То есть в период, когда она в принципе мала, будь в утробе, в, в животе. Почему? Потому что клетчатка, белки, это те же самые аминокислоты, которые должны поступать в организм, не с яблочка, не с бананчика. Мы начали прикорм. Почему? Потому что поджелудочная у детей формируется полностью с секретом поджелудочной железы до трех лет. Почему рекомендуется сладкое детям не давать до трех лет? чтобы эта ну, поджелудка нормально работала потом всю оставшуюся жизнь. Но я помню, вы не давали. Мы не давали, да. То есть для нее самая большая сладость, это была или вишня, или клубника, или что-то в этом роде. Она просто кайфовала. И вот так вот мы все это вот прошли. Что мы имеем сейчас? Мы имеем ребенка, у которого есть все прививки, да, антиваксеры, у моего ребенка есть все прививки. Почему? Потому что такие заболевания, как полиомиелит, да, туберкулез, коклюш, свинка там и прочее, прочее, их никто не отменял, они существуют. Угу. И 400 лет иммунологии я не собираюсь перечеркивать пальцем. Да, от коронавируса мы не прививались, потому что я считаю это бред. Ой, не нагадуй. Это бред. Это обычный, я тогда еще говорила, помнишь, я тебе говорила, это обычный грипп, штамм гриппа, да, которым мы все должны переболеть для того, чтобы сформировался иммунитет. Ну, мне треба было выезжать ну, за было кордон, туда. там было без да. вариантов. А мы ходили каждый раз делали эти, как оно, маски там? Что Нет, оказалось, что можно, но Украина не еврозона для них. страна третьего света, поэтому, або ты делаешь все вакцины, точнее коронавирус, и приезжаешь нормально там.